истине смертный безначальный, невидимый, непостижимый, неисследимый, неизменный, непобедимый, неисчетный, незлобивый, Господи, единый мир бессмертия во свете живы неприступны, сотворив небо и землю и море, и вся созданная в них, прежде нежели простите, всем прощение подавая. Тебе молимся и Тебе просим, Владыка человеколюбче, Отца, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, нас ради человеков и нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Святаго и Марии Христодевы и Преславной Богородицы. И же первые оба словесы уча, посреди же и делы показуя, и так спасительную страсть при себе, да бедам смиренным и грешным и недостойным рабом Твоим, образ приносите Тебе мольбы, и вы, и колен преклонения о своих грехах и о людских неведениях. Сам многомилостивый и человеколюбче, услыши нас, вот же аще день призовемся, и зрядней жести день Пятидесятницы, вот же Господь наш Иисус Христос по вознесении на небеса и сидение одесную Тебе Бога и Отца, ниспосла Святаго Духа на святые Своя ученики и апостолы, и жестите на едином кое-что их и исполнившихся все неистощимые благодати Его, и глаголоша языки иными величие Твоя прорекоша. Ныне оба услышаны молящиеся Тебе, помянины смиренные и осужденные, и возврати пленение душ наших, Твое сострадание, имея о нас молящихся. Приими ныне припадающих Тебе и вопиющих, согрешиха, Тебе приверженные и сны, и утробы от чрева Матери нашей, Ты и Бог наш, но як и исчезоша в суете дни наши, обнажихася Твоя помощи и лишихася всякого ответа. Но дерзающий на щедроты Твоя завет, грехов юности нашей неведения не помяни, и от тайных наших очисти нас, и не отрини нас во время старости, не дав судить и крепости нашей, не остави нас. Прежде, неже в землю возвратимся, в подобие нас к Тебе обратитесь, и возьми нам благоприятием и благодатью. Возмери беззаконие наше щедротами Твоими, множество согрешений наших, сопроти постави бездну щедрот Твоих. Призри с высоты святые Твои, Господи, на предстоящие люди Твоя и чающие от Тебе богатые милости. Посети нас благостью Твоею, избави нас от насильства дьяволя, утверди жизнь нашу святыми Твоими и священными законами. Ангела верно хранителя представи людям Твоим, сяны собери во Твое царствие, дашь прощение уповающим на Тебя, оставил им и нам грехи, очисти нас действом святаго Твоего Духа, разруши вражи на нас поздние. Благословенный Ты, Господи, Владыка Содержителю, просветивый день светом солнечным и ночь уяснивых зарями огненными, долготу дневную принеси нам сподобивай и приближитесь к началу ночи. Услыши моления наши и всех людей Твоих, и всем нам прости вольные и невольные грехи. Прими вечернее наше моление и ниспосли множество милости Твоей и щедрот Твоих на достояние Твое. Остени нас святыми ангелы Твоими, вооружи нас оружием правды Твоей, огради нас истиною Твоею, соблюди нас силою Твоею, избави нас от всякого обстояния и всякого навеса сопротивника. Подай же нам и настоящий вечер, приходящую ночью и совершен. Свят, мирен, безгрешен, без соблазен, без мечтания, и вся жизнь наша
молитвами Святые Богородицы и всех святых от века Тебе благоугодивших. Заслужи спасибо.